읽어주세요. с 3 по 14 стих. Филиппийцам 1 глава, с 3 по 14 стих. Благодарю Бога моего при всяком воспоминании о вас, всегда во всякой молитве моей за всех вас, принося с радостью молитву мою, за ваше участие в благовествовании от первого дня даже до ныне, будучи уверен в том, что начавший вас доброе дело будет совершать его даже до дня Иисуса Христа. Как и должно мне помышлять о всех вас, потому что я имею вас в сердце, в узах моих, при защищении и утверждении благовествования вас всех, как соучастников моих благодатей. Бог свидетель, что я люблю вас всех любовью Иисуса Христа и молюсь о том, чтобы любовь ваша еще более и более возрастала в познании и всяком чувстве, чтобы по словам лучше вы были чисты и непреткновенны для них Христом, исполнены плодов праведности Иисусом Христом славу и похвалу Божию. Желаю, братья, чтобы вы знали, что обстоятельства мои послужили большему успеху благовествования, так что узы мои стали о Христе известны всей притории и всем прочим. 아멘. 오늘 빌립보서의 1장에 있는 말씀을 중심으로 불신앙 치유 이러한 제목으로 은혜를 나누겠습니다. 바울이 지금 감옥에 갇혀가지고 감옥 바깥에 있는 사람들에게 불신앙하지 말라고 지금 말씀하고 있습니다. 감옥 바깥에 있으면서도 염려, 근심, 불신앙하는 사람들이 너무 많았습니다. 물론 우리가 살아가다 보면은 뭐 경제적인 문제도 있고 건강 문제도 있고 여러 가지 문제가 올 수 있죠. 그 문제를 해결하는 길을 열어주셨는데 그것이 구원의 길입니다. 그래서 하나님께서 우리를 구원의 길을 이렇게 열어주셨습니다. 천지를 창조하신 하나님께서 우리 인간을 하나님 형상으로 만드셨습니다. 원래 인간은 하나님과 함께 할 때 행복했습니다. 그런데 에페 마귀 사탄한테 쏘갔습니다. 하나님의 말씀에 불순종하는 죄를 짓고 말았습니다. 이 칠판 글씨가 왜 안 보이냐고 이렇게 좀 맞춰달라고 합니다. 네. 이게 인식을 못하네 이게 지금. 그러니까 이게 안 나오고 지금 이 컴퓨터에서만 나오는 거잖아요. 이게 화면이? 예. 그러니까 이 컴퓨터에서 나오는 거잖아요 지금. 이게 여기서 안 나오고 마이크 거기서 안 나오고. 예 예. 이 카메라를 켜는 건 뭐예요? 카메라 안 켜는 거예요? 그걸 꽂아 놓으면 이게 나오는데 지금 이게 안 나오니까 이 컴퓨터에서만 나오는 거잖아요. 이 카메라 전원 켜고 이런 건 없어요? 예. 자동이에요? 예. 이거 꽂으면 나오게 돼 있는데 안 나오네. 어쩔 수 없다. 이렇게 하면 조금 나오나? 예. 이렇게 해서라도 보이게 해야지 뭐. 예. 천지를 창조하신 하나님께서 우리 인간을 하나님의 형상대로 만드셨습니다. 원래 인간은 하나님과 함께 할 때 행복했습니다. 에덴 동산에서 너무나 행복했습니다. 그런데 에페 마귀 사탄한테 쏘갔습니다. 하나님의 말씀에 불순종하는 죄를 짓고 말았습니다. 행복의 근원이신 하나님을 떠나게 되었습니다. 그 결과 너희는 너희 아비 마귀 자녀가 되었습니다.
дьявола через это. 마귀 자녀는 여러 가지 문제로 불행하게 살다가 А человек дьявола живет несчастливо на этой земле. 영원히 불타는 지옥으로 떨어집니다. А потом идет вечный ад. 사랑이 많으신 하나님께서 구원자를 보내주셨습니다. Из любви Бог отправил Спасителя. 그분이 예수님이십니다. Его зовут Иисус. 예수님이 십자가에서 Иисус на кресте. 다 이루었다. Все Он совершил. 십자가에서 우리 구원이 완성이 되었습니다. Он совершил наше спасение на кресте. 그 증거로 죽은 지 사흘 만에 부활하셨습니다. И в третий день Он воскрес. 그분을 그리스도라고 합니다. Его зовут Христос. 그리스도는 직분인데 참된 왕으로 사탄 마귀를 박살내시고 Христос это три должности. Он описанный так, сокрушил сатану. 참 제사장으로 А истинным священником 우리의 모든 죄를 용서해 주셨습니다. Он простил все наши грехи. 참 선지자로 А истинным пророком 하나님 떠난 인간 하나님 만나는 길이 되어 주셨습니다. открыл путь встречи с Богом. 이 세 가지 하신 분을 그리스도라고 합니다. Три должности выполнил Христос. 이분을 내 안에 영접하는 자는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨습니다. Принимающий Его становится Божьим чадом, получает такую власть. 하나님의 자녀는 일생 동안 행복하게 살다가 А человек Божий всю жизнь живет счастливо, 영원한 천국에 이르게 됩니다. а потом идет в вечное Царство Небесное. 우리는 날마다 고백해야 됩니다. Нам необходимо каждый день исповедоваться. 예수님은 그리스도. Иисус есть Христос. 그리스도는 모든 문제 해결자. А Христос разрешитель всех проблем. 십자가에서 На кресте 다 이루었다. Он все совершил. 모든 문제 끝난 거예요. Все проблемы закончились. 불신자들은 이걸 모르기 때문에 Неверующие этого не знают. 근본 문제를 모릅니다. Они не знают коренную проблему. 성경에서만 알려주고 있죠. Им нужно это рассказать. 그래서 우리는 성경에서만 눈에 안 보이는 이 사탄이 들어왔다는 것을 보여주고 있습니다. Нам необходимо сказать о том, что невидимый сатана есть, который действует в Бытие 3 глава, с 1 по 5 стих. 눈에 안 보이는 이 사탄이가 창세기 3장 6절에 하나님의 말씀에 불순종하는 죄를 짓게 만든 거예요. А невидимый сатана сделал так, чтобы человек совершил грех и после послушания Божьему Слову Бытие 3:6. 그 결과 행복의 근원이신 하나님을 떠나서 고통 속에 빠져들게 되었습니다. В результате человек отошел от Бога, который является источником счастья, Бытие 3 глава, 7 по 10 стих. 불신자들은 이걸 모르기 때문에 온갖 우상 문제에 빠져버렸습니다. Верующие не знают об этом, поэтому постоянно поклоняются идолам. 사도행전 13장에 보니까 무속에 빠졌어요. Деяния 13 глава, люди впадают в шаманизм. 사도행전 16장에 보니까 점술에 빠져 있습니다. Деяния 16 глава, люди впадают в гадание. 사도행전 19장에 보니까 온갖 우상에 빠져 있습니다. 19 глава, люди впадают в идолопоклонство. 이 우상 숭배의 결과 불신자 상태 6가지가 오는 것입니다. В результате приходит состояние неверующего человека. Это состояние. 그래가지고 온갖 영적 문제에 시달립니다. Люди страдают от духовных проблем, 우상 문제에 시달립니다. от проблемы идолопоклонства, 정신 문제가 옵니다. из-за психических проблем. 그래가지고 육신의 질병과 실패가 옵니다. И приходят болезни и поражения в плоть. 그것으로 끝나지 않고 영원히 불타는 지옥이 기다리고 있습니다. И таких людей живет вечный ад. 자기만 지옥 가는 것으로 끝나는 것이 아니고 자손 3, 4대까지 후손 문제가 옵니다. Но это не заканчивается, потому что все проблемы передаются потомкам. 이 문제를 아무도 해결할 수 없기 때문에 Никто не может решить эти проблемы. 예수님이 그리스도로 오신 거예요. Поэтому Иисус пришел Христом. 십자가에서 다 이루었다. И на кресте Он все совершил. 우리는 그래서 날마다 구원의 길을 걸으면서 날마다 우리가 누려야 되겠습니다. Нам необходимо каждый день писать воскресенье и каждый день славиться. 날마다 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. Каждый день Иисус есть Христос, Сын Бога Живого, Матфея 16:16. 사람 만나면 사도행전 5장 42절 Деяние 5:42. Каждый раз, когда встречаетесь с людьми, говорите тоже об этом.
성전에 있든지 집에 있든지 예수님은 그리스도라 가르치기와 전도하기를 거치지 아니하니라. В храме или по домам не переставали учить и благовествовать о том, что Иисус есть Христос. 그런데 구원받아 놓고 순간순간 언약을 잊어버리고 엘리야, 예레미야, 세례 요한 선지자 중에 하나라고 그렇게 빠져버립니다. Люди получают посильник и потом забывают о завете и говорят, что Иисус это Иеремия или Илия или не из пророков. 그래서 우리는 언약을 제대로 잡아야 됩니다. Поэтому необходимо правильно держаться за завет. 영원한 언약 그리스도, Вечный завет – это Христос. 시대적인 언약 세계 복음화, Эпохальный завет всемирной евангелизации. 그것을 이루는 시간표 언약 강단 메시지. И завет временный – это с кафедры. 구원받아 놓고 언약을 잊어버리니까 노예되고 포로되고 속국되고 속는 거예요. Вроде бы люди получили спасение, но забыли о завет, поэтому стали рабами, пленниками колонии. То есть обманываются. 언약 잊어버리니까 분쟁하고 시기하고 이스라엘 백성들처럼 원망불평하다가 인생을 실패하게 만드는 거예요. А вроде получили спасение, забыли завет, поэтому всякие ссоры происходят, конфликты, зависти. То есть люди полностью терпят поражение. 그래서 우리는 이스라엘을 보면서 언약을 잊어버려서 노예되고 언약을 잊어버려서 포로되고 언약을 잊어버려서 속국이 되는 모습을 보면서 우리는 깨달아야 되는 거죠. А мы должны, глядя на историю израильского народа, понять, что если мы забудем завет, то мы станем рабами, пленниками колонии. 지금도 수많은 교회가 언약을 잊어버리고 분쟁에 휘말려 있는 교회가 너무 많습니다. Сейчас очень многие церкви забыли завет, и поэтому находятся в ссорах, конфликтах. 우리는 날마다 해야 될 일이 있습니다. Мы должны каждый день говорить о том, что Иисус есть Христос. 초대교회 성도들처럼 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수님은 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 거치지 아니하니라. Каждый день в храме или по домам не переставали учить и благовествовать о том, что Иисус есть Христос. 날마다 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. Как же не говорить о том, что Иисус ты Христос и Бога живого? 고백할 때마다 반석 위에 세워주시고 Каждый день, каждый раз, когда мы такое говорим, тогда мы ставим церковь. 고백할 때마다 권세 있는 예수 이름으로 승리하고 Каждый раз, когда мы говорим, тогда мы имеем власть. 고백할 때마다 천국 열쇠를 가지고 응답받는 거예요. Каждый раз, когда мы так говорим, тогда мы имеем ключи Царства Небесного, чтобы получить ответы на молитвы. 저는 숨 쉴 때마다 이거 고백합니다. Я каждый раз, когда дышу, исповедуюсь в этом. 저는 오늘 메시지 하면서도 지금 고백하면서 메시지 하는 거예요. Я сейчас вам передаю послание, но я в этом все равно исповедуюсь в том, что Иисус есть Христос. 여러분들이 오늘 말씀 받으면서 계속 이거 고백하면서 깊은 호흡으로 말씀 받으면 좋습니다. Хорошо было бы, чтобы вы тоже получали слово, постоянно исповедуясь в том, что Иисус есть Христос. 우리는 이 마지막 때를 살고 있습니다. Мы живем с вами в последнее время. 우리가 언약을 잡았다고 하면서도 나도 모르게 속을 때가 많습니다. Мы, несмотря на то, что держимся за завет, можем обманываться. 언약 가진 우리가 절대로 속지 말아야 됩니다. Нам необходимо не обманываться. 어떻게 하면 될까요? Как? 속지 않는 비결, Покровительство, 속지 않는 비밀, тайна. 이 언약을 내 안에 각인시키는 겁니다. Необходимо этот завет в себе запечатлеть. Что 요한 3서 1장 2절 3 Иоанна 1:1. 사랑하는 자여 내 영혼이 잘된 것 같이 내가 범사에 잘되고 강건하기를 내가 간구하노라. То есть 3 Иоанна 1:2. Я молюсь, чтобы ты, возлюбленный, здравствовал, как преуспевает твоя душа. 이 언약을 우리 영혼 속에 각인시키는 거예요. Этот завет необходимо в своем духе запечатлеть. 마태복음 4장 4절에 사람이 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 입에서 나오는 말씀으로 산다. Матфея 4:4. Человек жив не только пищей, но и словом Божьим, исходящим из уст Божьих. 이 말씀을 어느 정도 각인시켜야 됩니까? До какой степени мы должны это Слово Божье себе запечатлеть? Второзаконие 6:4-9. 신명기 6장 4절로 9절 Второзаконие 6:4-9. 하나님의 말씀을 마음에 새기라. В своем сердце запечатлеть, 우리 영혼 속에 각인시키라. то есть в своем
내 세포 속에 각인시켜라. И также 그래서 우리가 언약 붙잡고 고백하고 선포하는 것입니다. в сердце, также душой нужно постоянно исповедоваться Господу. 날마다 성전에서 집에서 날마다 손목에 메어서 미간에 붙여서 Каждый день в храме по домам они не переставали учить и благовествовать о том, что Иисус есть Христос. Они в своем сердце запечатлели этот завет. 길 갈 때나 앉았을 때나 누웠을 때나 그리스도를 집중하는 거예요. Они что бы ни делали, они шли, либо сидели, либо дома находились, они сосредотачивались на Христе. 우리 뇌세포의 특징은 계속 반복하는 것만 각인시킵니다. Особенность, когда мы слушаем послание, мы слушаем одно и то же, как повторение для чего? Для того, чтобы запечатлеть в себе. 반복되지 않는 것은 삭제를 시켜버려요. Если мы не будем постоянно повторять одно и то же, тогда мы сразу забудем это. 그것이 우리 뇌세포의 특징입니다. Это особенность нашего мозга. 여러분들이 계속 반복하면 뇌세포가 알아들어요. 아, 이거는 중요하구나. 이거는 각인시켜야지. 쏙 집어넣는 거예요. Если будем постоянно повторять одно и то же, тогда мозг поймет, это важная информация, поэтому нужно это не забыть, нужно это запечатлеть в себе. 그러니까 우리가 지식으로 알고 있는 것은 아무런 도움이 안 된다니까요. Если мы будем просто знать это знаниями, нам это никакой пользы не будет от этого. 이걸 내 영혼 속에 각인시키면 그 다음에 언약이 내 마음 속에 뿌리가 내려집니다. Если этот завет будет запечатлен в моем духе, тогда он пустит корни в моей душе, в моем сердце. 무릇 지킬 만한 것보다 더욱 네 마음을 지키라. 생명의 근원이 이에서 남이니라. Больше всего храни его, храни сердце твое, ибо там есть источник жизни. 우리 마음에 이 복음이 깊이 뿌리가 내려지면 시편 1장 1절로 6절 시냇가에 심은 나무가 시지를 쫓아 과실을 맺으며 그 잎사귀가 마르지 않는 양 같으니 그 행사가 다 형통하리로다. Если мы будем запечатлеем, то есть пустим корни, благовесть пустит корни нашей душе и сердце, тогда, получается, будем такими людьми, которые говорится в Псалме 1, чтобы все будет Господь нам давать успех. 우리 마음에 이 복음으로 완전 뿌리가 내려져 버린다. То есть в нашей душе благовесть должно пустить корни. 뿌리 깊은 신앙이 되어야 되겠죠. 뿌리 깊은 신앙. Вера, которая имеет глубокий корень. 골로새서 2장 6절 7절 찾아보세요. Колоссянам 2 глава 뿌리를 깊이 박아야 된다는 거예요. говорится о глубоких корнях. 골로새서 2장 6절 7절 Колоссянам 2 глава 6 по 7 стих. Посему, как вы приняли Иисуса Христа Господа, так и ходите в Нем, будучи укоренены и утверждены в Нем, и укреплены в вере, как вы научены, преуспевая в ней с благодарением. 그러므로 너희가 그리스도 예수를 주로 받았으니 그 안에서 행하되 그 안에서 뿌리를 박으며 세움을 받은 대로 교훈을 받은 대로 믿음에 굳게 서서 감사함을 넘치게 하라. 그래서 우리는 이 마음에다가 뿌리를 내리면 세 번째로 이제는 우리의 삶 속에 체질로 나타나는 것입니다. Если эта вера пустит нас в наше сердце глубоко корни, тогда она явится в нашей жизни как сущность. 이것을 갈라디아 2장 20절이라고 합니다. Об этом говорится в Галатам 2:20. 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 그런데 이제 내가 살아서 내가 아니요 오직 내 안에 그리스도께서 사신 것이라. Неужели я живу, но живет во мне Христос? А что живу, во плоти, то живу верою в Сына Божия. 사도행전 11장 26절 이렇게 된 사람을 그리스도인 크리스찬이라고 말했어요. А вот такой человек называется христианином. 이제는 작은 예수로 살아가는 거예요. То есть живет Христос, не я, а Христос живет. 우리는 이 언약을 각인 뿌리 체질이 되면은 이제는 절대로 속지 않게 되는 거죠. А если это благая весть, этот завет станет нашим запечатленным корнем и сущностью, тогда мы не будем обманываться. 그래서 우리는 속지 않고 날마다 응답받게 되는 거예요. А мы не будем обманываться и будем каждый день получать ответы. 예수님은 그리스도. Иисус есть Христос. 모든 문제 해결하셨다. Разрешили всех проблем. 우리의 과거는 이제는 전부 다
끝났다. Проблемы нашего прошлого закончились уже. 십자가에서 다 이루었다. На кресте Иисус все совершил, Иоанна 19:30. 우리 현재 이제는 그리스도 안에 다 있다. В нашем настоящем уже все есть. 골로새서 2장 3절 Колоссянам 2:3. 그 안에 모든 지혜, 모든 지식, 모든 보화가 감추어져 있느니라. В котором сокрыты все сокровища премудрости и ведения. 우리 미래 문제 다 준비했다. 하나님이 다 예비하셨다는 거예요. А будущее уже подготовлено. 너희는 마음에 근심하지 마라. Иоанна 14:1-6. Не заботьтесь ни о чем. 하나님을 믿어라. В Бога веруйте. 주님이 다 이루어 놨는데 믿지를 않는 불신앙이 가장 큰 죄라는 거예요. Поэтому говорится, что самый большой грех – это неверие. 믿음은 바라는 것들의 실상이요 보지 못하는 것들의 증거니 선진들이 이로써 증거를 얻었느니라. Вера есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Евреям 11 глава с 1 по 6 стих. 믿으면 하나님의 영광을 보리라. Человек, который верует, увидит славу Божию. 믿는 자에게 능치 못할 일이 없느니라. И верующий человек получит. 주님이 십자가에서 다 이루어 놨는데 Ведь на кресте уже все разрешено. 우리는 자꾸 속고 있습니다. Но бывает, что мы обманываемся. 우리는 속지 말아야 됩니다. Не обманывайтесь. 마귀한테 속지 마라. Не обманывайтесь дьяволом. 마귀는 속이는 자라잖아요. Он обманывает нас. 거짓의 아비. 사람한테 속지 마라. Также с людьми не обманывайтесь. 사람 때문에 다 속아요. Люди все обманываются из-за людей. 그리고 또 나 자신에게 속아요. А также из-за себя тоже не обманывайтесь. 아이고 내 형편에 되겠나? Ой, я такой. 아, 내 수준에 되겠나? У меня такой уровень. 여호와는 나의 목자시니 내게 부족함이 없으리로다. Господь пастырь мой, и ни в чем не буду нуждаться. 우리는 환경 쳐다보니까 또 속아요. Бывает, что мы обманываемся из-за обстоятельств. 10명의 정탐꾼이 환경 쳐다보고 속아버렸어요. 10 соглядатаев обманулись обстоятельствами, и 10명의 정탐꾼이 이스라엘 자신들을 쳐다보니까 메뚜기 같다고 속아버렸어요. 10 соглядатаев обманулись, и весь израильский народ обманулся. 전 이스라엘은 10명의 정탐꾼 사람 보고 속아버렸어요. То есть весь израильский народ посмотрел на 10 соглядатаев и обманулся из-за них. 마귀는 눈이 안 보이게 계속 속이고 있어요. Сатана невидим, но он постоянно нас обманывает. 우리는 속지 않는 비밀, И как же не обманываться? Тайна какая? 언약을 각인 불이 체질시켜. Завет в себе запечатлеть, сделать своим корнем и сущностью. 그래서 우리는 날마다 393 누리는 거예요. Поэтому каждый день наслаждаемся молитвой 3:9:3. 성삼위 하나님의 권능으로 함께 하시니 감사합니다. Бог, благодарю Тебя за то, что Ты пребываешь со мной с силой триединого Бога. 보호자의 권능으로 임하여 주시니 감사합니다. Благодарю за то, что Ты сошел на меня с силой престола. 삶 시대 살리는 권능으로 함께 하시니 감사합니다. Благодарю за то, что Ты пребываешь со мной с силой спасения 3 эпох. 우리는 날마다 요거 누리는 거예요. Мы каждый день должны этим наслаждаться. 예수님은 그리스도. Иисус есть Христос. 모든 문제 해결하셨습니다. Разрешил все проблемы. 우리는 언약을 잡아야지 사람 쳐다보면 사람 때문에 속습니다. Мы должны знать завет это для того, чтобы не обманываться людьми. 또 현실 쳐다보면 또 속습니다. Бывает, что мы обманываемся людьми, бывает, что мы обманываемся. 여호수아 갈렙은 오직 언약을 딱 잡았어요. Но Иисус Навин и Ханя держались только за завет. 우리 찬송가에 있는 대로 이 눈에 아무 증거 아니 보이고 아니 보여도 믿음만을 가지고서 늘 걸으며 그랬습니다. Есть такой гимн, где говорится, то, что я не смотрю на то, что меня окружает, а только лишь верою. 이 귀에 아무 소리 아니 들려도 В общем, иду по пути. 오직 우리는 믿음으로 가는 거예요. Верою иду. 뭘 믿어요? Во что верю? 예수님은 그리스도. Иисус есть Христос. 모든 문제 해결하셨다. Разрешил все проблемы. 가로 열고 내 문제만 빼고 있습니까? Можно
가려 열고 없어요. Нет. 우리 예수님이 십자가에서 다 이루어졌었다는 거예요. На кресте Иисус решил все проблемы. 그 증거로 부활하셨다는 거예요. И доказательство этого Он воскрес. 그 증거로 성령으로 우리 안에 오셨다는 거예요. И доказательство этому Он пребывает вместе с нами Духом Святым. 우리는 어떤 상황에서도 언약 딱 잡고 이제는 감사함으로 나아가야 됩니다. Вы должны в любых обстоятельствах держаться за завет крепко и с верою. 우리 학생들에게 숙제 내줍니다. Я дам вам задание. 감사 제목 100가지씩 기록을 하시기 바랍니다. Запишите 100 поводов для благодарности. 우리가 받은 복을 세어보아라 그랬어요. То есть вы благодарите за то, что вы получили. 우리가 받은 복이 너무 많거든요. Мы же много получили с вами. 근데 그거 다 잊어버리고 마귀한테 쏟는단 말이에요. Но мы все забываем это и обманываемся дьяволом. 감사 100가지 10 поводов для благодарности. 기록을 해서 다 우리 최남식 선교사님께 제출해 주시기 바랍니다. Запишите все эти 10 поводов для благодарности, отправьте пастору Чунусику. 감사는 보약을 먹는 거예요. 보약, 약 중에 약을 먹는 거예요. Когда мы, значит, благодарим, мы, получается, пьем как бы витамины, укрепляющие средства. 여러분들이 남편한테 감사하면 남편한테 보약을 먹이는 거예요. Когда вы благодарите своего мужа, вы ему даете что-то. 아내한테 감사하면 아내한테 보약을 먹이는 거예요. А когда вы благодарите свою жену, вы даете лекарство своей жене. 자녀한테 감사하면 자녀한테 보약을 먹이는 거예요. Когда вы благодарите детей, вы даете им лекарство. 그래서 일단 하나님이 나에게 베풀어 주신 은혜에 대해서 감사를 한번 기록해 보면은 계속 감사가 나올 거예요. Если вы будете благодарить за те благословения, которые дал вам Господь, выписывать такие благословения, вы постоянно будете находить еще новые и новые поводы для благодарности. 저는 이 감사를 하기 시작하니까 계속 감사가 나오더라고요. Я начал так благодарить Господа, и постоянно у меня появляются новые и новые поводы для благодарности. 그래서 지금 많은 사람들이 매일 감사 일기를 쓰는 사람들이 많아요. И очень много людей, которые начинают также благодарить каждый день Бога. 우리 TCK 전도학교의 우리 학생들한테 감사 일기를 써라, 매일 10가지 감사 일기를 써라 그랬더니 카톡에 잘 올려요 지금. Я сейчас в школе проповедования для DCK задал задание тоже, чтобы они писали каждый день поводы для благодарности и писали в Kakao. 매일 감사 일기를 쓰면서 10가지 감사를 카톡에 올린다고. По 10 благодарностей каждый день они высылают. 그런데 어찌 되겠어요? И что происходит? 감사 체질이 돼요. Сущность благодарности становится. 그러면 모든 것을 감사 안경을 끼고 쳐다보는 거예요. И человек уже начинает надевать на себя очки благодарности и все видит через такую вот призму благодарности. 감사할 것을 찾으면은 감사할 것이 계속 나오고 Если вы ищете благодарность, тогда вы будете находить ее во всем. 원망할 것을 찾으면 계속 원망거리가 나와요. А если вы ищете во всем поводы для ропота, то и будут появляться такие поводы. 불평거리를 찾으면 계속 불평만 나와요. Если вы ищете поводы для недовольства, тогда будут появляться такие поводы постоянно. 그 사람은 체질이 불평 체질이라 그래요. Потому что у человека такая уже сущность сложилась. 염려하는 사람은 계속 염려거리가 나옵니다. Люди, которые ищут поводы для беспокойства, постоянно находят их. 그런 사람은 천국 가서도 염려한다 그러잖아요. Человек такой, даже отправившись в Царство Божье, будет беспокоиться. 체질이 그래가지고 Потому что сущность такая у него сложилась. 우리는 이미 천국 시민권자입니다. Мы с вами уже имеем гражданство Царства Небесного. 우리는 그리스도와 함께 이미 보좌에 앉힌 바 되어 있습니다. Нас Господь уже посадил с тобой вместе на престоле. 우리는 천국 가기도 전에 천국 시민권 왜 주셨을까요? Для чего нам Господь дал заблаговременно это жительство на небесах? 천국 같이 살다가 천국 오라고. Чтобы мы на земле уже жили как на небесах и потом уже отправились туда. 부활하신 예수님이 제자들을 모아놓고 40일 동안 하나님의 나라의 일을 말씀하셨어요. Воскресший Господь собрал учеников и в течение 40 дней говорил о делах Царства Небесного. 하나님의 나라가 천국이에요. Божье Царство – это Царство Небесное. 천국을 누리라 이 말이에요. То есть мы должны наслаждаться Царством Небесным на земле. 하나님의 나라는 여기 있다 저기 있다 하지 말지니 너희 안에 있느니라. Царство Божие не там и не сям, оно в вас есть. 내 주 예수 모신 곳이 그 어디나 하늘나라. Царство Небесное, в котором
오늘 바울이 감옥 안에 갇혀가지고 너희 안에서 착한 일을 시작하신 이가 그리스도 예수의 날까지 이루어 가실 것이다. Вернее, где Иисус, там небеса. И Павел говорил, что Иисус, который начал у нас доброе дело, Он будет совершать его до дня. 주님이 하신다 이 말이에요. Господь будет сам совершать свое дело. 우리가 할 일은 뭐예요? А мы что должны делать? 지극히 선한 것을 분별하라. А мы должны различать благое. 우리는 마귀한테 속지 말고 분별하라. Мы должны не волноваться дьяволом, а различать, что для нас благо. 뭘 분별해요? Что различать? 마귀가 주는 생각에 속지 말고 하나님이 주시는 복음에 올인해라 이 말이에요. То есть не обманываться теми мыслями, которые дает дьявол, а идти во-банк ради благовестия. 그래서 우리가 받은 복을 세워보아라. Поэтому мы должны утверждаться тем благословением, которое мы уже получили. 내가 받은 복이 얼마나 많은지 몰라요. Насколько много мы получили благословений, мы даже не знаем. 신분, 권세, 축복, Мы получили статус, благословение, власть, 성삼위 하나님의 축복, благословение триединого Бога, 보좌의 축복, благословение Небесного престола, 삼시대 살리는 축복, благословение спасения трех эпох, 공중 권세를 꺾는 권세, а также власть сокрушать князя господствующего в воздухе, 15위 DIP 축복, благословение всей VIP, 삼시대 살리는 축복. благословение спасения трех эпох. 하나님이 우리에게 주신 이 성경에 32,500가지나 되는 약속이 있어요. В Библии содержится где-то более 3000 обетований. 전부 다 우리를 위해서 기록해 놓은 거예요. Все это написано именно для нас. 아브라함의 복이 나의 복이라고 성경은 말씀하고 있잖아요. Библия говорит о том, что благословение Аврааму принадлежит мне. 우리 러시아 신학교 우리 귀한 학생들은 이 언약을 다 붙잡고 모든 불신앙을 물리치기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, семинаристы российской семинарии, ухватились за это обетование и отбросили всякое неверие. 그래서 언약만 잡으면 하나님이 역사하게 돼 있는 거예요. Если будете держаться за завет, Бог будет действовать. 바울은 감옥 안에 앉아가지고 주 안에서 기뻐하라. 내가 다시 말하노니 기뻐하라. 그렇잖아요. Павел, находясь в темнице, писал: радуйтесь, говорю вам еще раз, радуйтесь. 아무것도 염려하지 말고 오직 모든 일에 기도와 간구로 너희 구할 것을 감사함으로 하나님께 아뢰라. Не заботьтесь ни о чем, но всегда молитвой и прошением с благодарением открывайте сердца ваши перед Богом. 우리는 천국 같이 살다가 천국 가야 돼요. Мы должны жить на земле как в раю и пойти в рай. 항상 기뻐하라. Всегда радуйтесь. 쉬지 말고 기도하라. Непрестанно молитесь. 범사에 감사하라. И за все благодарите. 이는 그리스도 예수 안에서 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라. Ибо такая воля Бога во Христе Иисусе. 우리 신학생들은 최고로 누리기를 축원합니다. Я желаю, чтобы вы имели наилучшее наслаждение. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 우리 아버지 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 우리에게 귀한 말씀 주시고 이번 학기에도 최고로 누리게 하시니 감사합니다. Благодарим за то, что Ты дал нам драгоценное слово, которым можем наслаждаться в этом семестре. 바울이 누렸던 천국 배경을 우리도 최고로 누리게 하옵소서. Помоги нам наслаждаться наилучшим образом тем покровительством, которое имеет Павел. 예수님 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молюсь во имя Иисуса Христа. Аминь. 포럼하겠습니다.